Всем привет! Меня зовут Алиса, вы на канале Алиса, и это видео 20 фактов обо мне. Я обожаю фильмы ужасов. Голубой и красный – мои любимые цвета. Я играю на моей скрипке уже 4 года. Я обожаю мягкие игрушки. Я обожаю снимать и монтировать видео. Я очень люблю Инстаграм, но не могу сказать, что жить без него не могу. Я в ВК захожу каждый день. У меня есть старшая сестра. Я просто обожаю кошек. Люблю ходить на квесты. Кто не знает, квесты – это когда тебя запирают в комнате, и ты должен выбраться за определенное время. У меня нету вредных привычек. Я обожаю торт Наполеон. Я не часто смотрю телевизор, но все равно обожаю канал Дисней. Мой любимый напиток – это молоко. Я каждый день его могу пить без остановок. Как бы странно факт этот не звучал, но я обожаю петь. Я везде пою. Пою на улице, пою в душе, пою, когда остаюсь одна дома. Я всегда пою и не могу жить без музыки. Я просто обожаю фисташковое мороженое. Оно мое самое любимое. У меня хорошая память. Я очень ленивая. Когда каникулы или выходные, и не надо идти в школу, я могу разгуливать по дому целый день в пижаме. И последний факт, 20-й. Если я посмотрела какой-то новый мультфильм, я его буду пересматривать по 5, по 10 раз в день, если он мне сильно понравился. Вот и все. Если тебе понравились мои факты, поставь лайк, подпишись на мой канал. Ну а если нет, не думай отписываться, не надо ставить дизлайки. А просто подожди, когда будет следующее видео, вдруг оно тебе понравится. Ну, все, до скорых встреч. Увидимся в следующем видео. Пока.